Yes, sir. Люш присвячується всім загинувшим у Іловайську. Посади зі мною на прощання, недарма ж колись всаду цвіло. Хоч весна давно позаду рання, і морозом вкрилося тепло. Розділи зі мною на останок, стигли з чим загублені слова, що весна повернеться і настане, та сторінка буде вже нова. Звідкись виник холод поміж нами, мертві квіти накриває сніг. Рік тому я відчував так само, що красу весняна на нас зберіг. Тиха смерть травневого розмаю, непомітно догорає рай, і я тебе сьогодні покидаю, ти мене завтра не чекай. Все, що наче перше, не востаннє, різні є дороги та світи. Посіди зі мною на прощання, ми завжди ще встигнемо піти. Ну, мій любимий автор Сергій Сінін. Він вже звучав сьогодні, ні? Ну, зараз прозвучав. Сидка моя. Вчора у нього не всі його стихи нравятся, но я так, я вообще не готов, так спонтанно так получилось, что я сюда попал. То есть прочту то, что быстро нашел. Сочинение тоже. Да, тебе решено без возврата. Я покинул родные поля. Уж не будут листвою крылатой надо мной звенеть тополя. Низкий дом без меня ссутулился. Старый пес мой давно издох. На московских изогнутых улицах умереть знать велел мне Бог. Я люблю этот город вязевый, пусть обрюскван и пусть одряв, золотая дремотная Азия опочила на куполах. А когда ночью светит месяц, когда светит черт знает как, я иду головой свесясь в переулком в знакомый кабак. Шум и гам в этом логове жутком, но всю ночь напролет до зари, Я читаю стихи проституткам, и с бандитами жарю спир. Сердце бьется все чаще и чаще, и уж я говорю не в попад. Я такой же, как вы, пропащий, но теперь не уйти назад. Низкий дом без меня сутулился, старый пес мой давно издох. На московских изогнутых улицах умереть знать судил мне Бог. Стих длинный, но хороший. Сейчас будет. Так что я готов, только лучше. Все такое удобно. Ну, я думаю, все угадают с первого их слов. Черный человек? Черный. Я, может, нужно было промолчать, но... Вы помните, вы все, конечно, помните. Как я не буду это читать вам медленно, я просто так быстренько, что все знают. Ну, нет. Наша красиво. Нет, это красиво. Пожалуйста, держите. Я приехал. А то еще девочки побьют. Есенин нельзя читать, мне красиво. Тогда не читай. Да, просто не читай, выйди. Читай, читай, давай. Всю сосуду, сынок. Вы помните, вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате, что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, что нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам давно пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили, не знали вы, что сон мещи людском. Я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре и бытия, с тобой мучаюсь я, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу, лица не увидать, большой видится на расстоянии. Когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля — корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу этих бурь и вьюг ее направил величаво. Но кто же из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я под дикий шум, назрело знающий свою работу, спустился в корабельный трюм, чтобы не смотреть людскую работу. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая,
Я мучил вас, у вас была тоска, глаза усталы. Что я пред вами? Да на показ. Себя растрачивал в скандалах. Не знали вы, что я сплошным дымом в развороченном буре бытия с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас этот рок событий. Теперь, когда прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному. И говорю за праздничным вином хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость. И вот теперь я сообщить вам чувств, каков я был и что со мной сталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с этой кручи. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стану тем, кем был тогда, не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть куда. Да, мама. Простите мне, я знаю, вы не так. Живете вы серьезным, умным мужем. Что? Что не нужна вам наша на это. И сам я вам никак не нужен. Живите так, как вас везет звезда, отпущен, обновленный, сильный. С приветствием вас, помощи всегда. Знакомый наш Сергей Есенин. Какая ночь, я не могу, не спится мне такая лунность, еще как будто берегу в душе утраченную вину. Подруга охладевших лет, не называй игру любовью, пусть лучше этот лунный свет ко мне струится к изголовью. Пусть искаженные черты он обрисовывает смело, ведь разлюбить не сможешь ты, как полюбить ты не сумела. Любить лишь можно только раз, вот оттого ты мне чужая, что либо тщетно манят нас сугробы, ноги погружая. Ведь знаю я и знаешь ты, что в этот отцвет лунный синий на этих липах не цветы, на этих липах снег доини. Что отлюбили мы давно, ты не меня, а я другую, и нам обоим все равно играть в любовь не дорогу. Но все же ласкай и обнимай в лукавой страсти поцелуя, пусть сердцу вечно снится. И та, что навсегда любит. Что ты делаешь? Хорошо, да, все. Не гляди на меня с упреком. Читать? Нет, ну, я просто проверяю, смотрю, как на экзамене. Я презрения к тебе не даю, но люблю я твой взор с поволокой и лукаво кроткость твою. Да, ты кажешься мне распростертой, и, пожалуй, увидеть я рад, как лиса, притворившись мертвой, ловит воронов и воронят. Ну что же, лови, я не струшу, только как бы твой пыл не погас. На мою охладевшую душу натыкались такие не раз. Не тебя я люблю, дорогая, ты лишь отзвук, только лишь тень. Мне в лице твоем снится другая, которая глаза голубела. Пусть она не выглядит кроткой и, пожалуй, на вид холодна, но она величавой походкой сколыхнула мне душу до дна. Вот такую едва ли туманишь и не хочешь пойти, да пойдешь. Ну а ты даже в сердце не вранишь напоенную ласковую ложь. Ну и все же, тебя презирая, я смущенно откроюсь навек, если б не было ада и рая, их бы выдумал сам человек. Так. Ну, здесь, да, ну, здесь, ну, мне очень нравится, я думаю,